Кто владеет информацией, тот управляет миром. Так как это у нас интеллектуальное кафе, у нас есть со столиками две команды и у нас есть меню. Сегодня в нашем кафе присутствуют команды. Команда Винчестер и команда Windows. Капитаны команд по очереди, пожалуйста, представьтесь и озвучьте ваш девиз. Я Лаевский Александр, командир команды Винчестеры. Наш девиз: <связь> Мы Винчестеры, мы <связь> крутые, за победу мы пришли. <плодисмент> а теперь команда Windows. Я Матвеевская Ирина. Командир команды Windows, э, наш девиз. Инновация в наших зенах. Предоставляем вашему вниманию меню нашего кафе. Сегодня в меню салаты, мышь под шубой, 10 баллов, исторический винни Это игра для болельщиков. Основные блюда. Компьютерный рассольник логическая уха, ну и на десерт коктейль. Итак, начинаем. Поехали. Первое. Устройство визуального отображения информации. Устройство, вращающее диск, записывающее на этот диск информацию и считывающее с него информацию. Доярский первый. Монитор. Правильно. Следующий вопрос. Устройство для считывания графической и текстовой информации в компьютер и, э, бумажных носителей, устройство для вывода информации на бумагу. Да. одинаково подняли ручки быстро. Принес. молодцы. третий. следующий вопрос. программа осуществляющая процесс преобразования информации в файле, который приводит к уменьшению объема хранения памяти. в офисе программа есть для расчетов создана и бухгалтерам нужна. ты скажи дружок быстрее, как называется она а сейчас у нас блок вопросов зашифрованные следующий блок вопросов расшифровать молодцы а теперь контрольный вопрос для того, чтобы вдруг у вас спорное количество баллов, мы будем дополнительно выдадим вам по 5 баллов. Итак, контрольный вопрос один для всех. Кто быстро ответит, тому и засчитывается. Программа браузер, входящий в состав Windows. Microsoft Auto. My Microsoft uh, Explorer. Explorer. No, yes, Мальчики ответили правильно. Я буду вам зачитывать, вы будете считывать информацию с экрана, как кому удобно, как он воспринимает информацию. Вы должны дать правильный ответ, кто это. Выдающийся программист и математик, академик СССР, автор первой мировой практики многографии по автоматизации программирования. Под руководством Ершова разрабатывался один из первых отечественных программирующих программ. Язык и система программирования стал одним из создателей так называемой школьной информатики и признанный лидером отечественной школьной информатики. Вошел в число ведущих мировых специалистов этой области. Я шел. Правильно. Информатику хорошо учили. Следующий вопрос. Назовите имя выдающегося средневекового ученого, который описал систему счисления и впервые сформулировал правила выполнения арифметических действий над целыми числами и простыми дробами, от имени которого произошло слово «алгоритм». Правильно. Следующий вопрос. Важным событием... векам. 19, 19 века было изобретение английского математика, который вошел в историю как изобретатель первой вычислительной машины про образ современных компьютеров. Как назывался, как звали этого математика? Правильно. <сосы> Капитаны отвечают. Кто первый ответил, тот и заработал плюс. Кто больше наберет баллов, тот... И заработают 20 баллов для команды. Один кто-то из вас заработает. Чем больше вы ответите вопросов, тем 100% вы заработаете 20 баллов. Первый блок вопросов, их три блока, я буду читать более умеренно. С последующим блоком я буду читать быстрее. Для этого я попрошу наших жюри быть внимательным и считывать, кто быстрее правильно ответил. Готовы? Да. Готовы. И поехали. Первый вопрос. Наука, изучающая явление природы. Организованная последовательность деятельности. Действия, простите. Единица измерения информации. Вы руку можете не поднимать. Кто первый ответил, давай вот так <laughs> Только громко говорить. <laughs> Устройство ввода информации. Устройство байт в одном килобайт. Сколько байт в одном килобайт? 8. 8. Перечень файлов. 8. Что тяжелее? Килограмм железа или килограмм пуха? Килограмм железа. Действия обратное отделение. 1. 1. Учебный ябедник в форме тетради. Дневник. Вот что Громко, громко, капитан, каша не ели утра. Мини-компьютер для сказки. Программа «Паразит». Вирус. Быстрота движения. Скорость. 10 на 7. Команда «Видос» 10». Команда Винчестер 10, а 7. И компьютерный рассольник, команда Винчестер 13 баллов и э, команда Windows 10. Итого по первым двум конкурсам 23 на 17 пока лидирует команда Винчестер. Да. Да, Капитаны. Капитан команды Винчестер 27 правильных ответов и командир, капитан команды Виндовс 18 правильных ответов. Итого... 40, 50, 50 баллов команды Винчестер и 35 баллов команды Виндовс. Следующее э, наше блюдо – десерт. На десерт мы подготовили для вас ребусы. И теперь игра команд вместе с болельщиками. То есть условно делитесь кто за девочек, кто за мальчиков. Помогайте им, кто первый разгадал ребус, тому будет засчитано балл для команды. Значит, итак, первый наш ребус. Перед вами картинки. Ну, Подумайте. Можно. Правильно. Первый балл заработали. Следующий ребус. Правильно. Второй балл заработали, молодцы. Следующие команды, команды играли. А теперь думали, что пришло время немного развлечь нас. Да? Пока наша уважаемая жюри опять подводит итоги, команды подготовили домашнее задание. Сценку стих, песню. Мы пока не знаем, что будет. И первая выступает команда Винчестер. Я так понимаю, вам нужно подготовиться, да? Пару минут? Да, да, Пожалуйста, Когда мало кто знал, что значит коткабел, когда каждый ребенок калькулятор имел, а по словам паскаль поднимался обычно философ. Еще не все перфораторы пустили на слом, Но мы пришли в этот мир и вошли на пролом, И не знали покоя от новых идей и вопросов. Мы были молоды и не страшились в И не спасет перезапуск, поможет вам, А если не было копии, мы тактику брали иную. По дискетам и мы и по частям, Собирая останки погибших врагам, И шестнадцати вечные дампы водили вручную. Мы привычно обнимали на любой камерах, Нам наказательство просторы сторону Даже сон не Мы учили ассендвинг Из нашей команды умножения. Распечатки не издали мы на листы, И наши первые листы Просты, но мы все-таки были в восторге от их разрушения Мы не боялись, тогда мы были много смелее Ни плохих секторов, ни магнитных полей И даже сбой по питанию не был источников страха Нам было все открыть трава, нам было просто засеять Одним а нажатием на кнопку «Повесить СМ» На службе ГВК и нам повиновалась «Ямака» Спасибо. через интернет. И вот как это было. Так, что-то надо с кем-то познакомиться. Зайду-ка я на сайт знакомств и посмотрю, что тут. Так, так, так. Ева. Интересное имя. Надо бы ей написать. Привет, Ева. Как у тебя дела? Чем занимаешься? Чем увлекаешься? Привет. Давай. Меня зовут Ева, а тебя. Чем увлекаешься? Да много чего. Люблю бегать, заниматься спортом. Люблю все э, связано с красотой и уходом за собой, и все такое. М -м, спортсменка значит. Еще, наверное, красавица. Скинешь свою фотку. А -а -а, вот, Лови. А ты симпатичная. Может, давай встретимся? Ну давай, погуляем где-нибудь. Давай в парке завтра. Хорошо, тогда до завтра. Да-да. <свист> пришел день, наступил момент встречи. Саша уже пришел в парк и ждал свою новую красавицу, знакомую Еву. Эти девушки. Он. Договорились в одно время, они, как всегда, панкают. Сколько, сколько же ждать еще? Пару секрет, выходит из двери Ева. Привет. Привет! Саша! Обе команды, очень молодцы, ребята, что подготовили таких интересных групп. Мы отложили в труда, своего мастерства, великолепная песня девочек и веселая, и хорошо спетая. И великолепная сценка мальчиков. Предупреждение девочек, не надо, состояние можно было быть и наоборот, да? Что мы думаем, да? Поэтому по интернету мы им знакомимся, мы знакомимся в таких мероприятиях и, конечно же, знаем, то, что заслуживает. Ну, в каждой игре есть свои победители, есть те, которые проиграли сегодня, а завтра они будут первые. Причем разрыв не очень большой, поэтому я думаю, что остальное девочки добьют своей красотой. Так, 63-60 победила команда Винчестер. Награждается команда Винчестер. Вы молодцы. Спасибо вам, уважаемые гости, спасибо вам команды, уважаемые жюри. И вам.